Привет, друзья! Александр Женьков из школы долголетия. Рады встрече с вами. Сегодня два рецепта от кашля от болгарской ванги. Первый. Эти рецепты больше всего подходят деткам. Первый. Смешать 100 грамм меда, 100 грамм масла и добавить туда пакетик ванилина, все это размешать и давать ребенку по 1 чайной ложке 3 раза в день. Один рецепт. Второй рецепт. Если кашель у ребенка очень сильный, тогда сделайте следующее. Возьмите одну картофелину, почистите ее средних размеров. Возьмите одну головку репчатого лука, почистите его. Возьмите одно яблоко, чистить его не надо. Залить это литром воды, довести до кипения и затем на медленном огне кипятить, чтобы вода не выкипела наполовину. Затем остудить, процедить и давать ребенку по 1 чайной ложке 3 раза в день. Вот такие рецепты. Может, у кого-то будет такая проблемка с детками. Попробуйте. Помогите им вот такими простыми народными средствами. С вами был Александр Женьков. Ставьте нравится под видео. Подписывайтесь на мой канал, для того, чтобы первым получить информацию о здоровье и долголетии. Всем доброго, друзья. Будьте здоровы и живите долго вы и ваши родные и близкие.